кофе. Хочу кофе. Кофе есть? Нет. Ну и пока. Лайк поставила? Нет? Исправляй. И подпишись. Не будьте как Наташа. Прямо сейчас поставьте лайк и подпишитесь на канал. Главное улыбаться, и он подумает на собаку. Пришел с тренировки из спортзала, и из моей сумки вылезло это. В шоке был не только я, ведь кота у меня не было.